Всем привет, меня зовут Никита. Добро пожаловать. Я вам хотел бы сейчас, ну не добро пожаловать, а просто хотел сейчас вам показать такое приложение, как Drumpad Machine. Drumpad машина, да. Э, Приложение очень прикольное. Недавно тут вышел новый Soundpack, точнее. И я вам сейчас его покажу. Поехали. Ну, извините, у меня нет такого, чтобы был видно, куда я нажимаю. Извините. Если что-нибудь не увидите, я не виноват, если что. Ну, я думаю, сейчас вы все увидите. Такое небольшое вступление было. Поехали дальше.
Ну вот такой вот саундспак. Кому понравилось это видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. А с вами был Никита. Всем удачи и всем пока. Всем пока.